7 дней, 7 длинных, мучительных, бесконечных дней под завалами разрушенного дома. Без воды, без еды, без света, без надежды. Маленький мальчик, которому всего 8 лет, оказался в ловушке между бетонными плитами после того, как здание рухнуло во время мощного землетрясения. Его звали Артем. В тот день он был дома с бабушкой. Отец на работе, мать в магазине. И через несколько секунд все, что он знал, исчезло. Шум, крик, пыль, тьма. Пол стал потолком. Стены — ловушкой, а детская комната — тюрьмой из обломков. Сначала был страх, затем боль, а потом тишина. Спасатели прибыли быстро, но здание было настолько разрушено, что каждый сантиметр разбора требовал часов работы. Никто не знал, кто жив, кто мертв. И если в первые часы еще была надежда, то к третьему дню она начала исчезать. В новостях показывали кадры разрушенного района, говорили о пострадавших, о погибших. Имен было все больше, надежд все меньше. Артема не было в списках, его не могли найти. Его мать думала, что он с бабушкой на улице. Бабушка погибла. Она держала его за руку в момент обрушения. И в темноте он долгое время просто сжимал ее ладонь, не зная, что она уже не дышит. А он выжил. Его тело придавило мебелью, но каким-то образом оно оказалось в пузыре безопасности, крохотном пространстве между плитой, стеной и матрасом. Там было холодно, страшно, тесно, но он мог дышать. Он не мог встать, не мог пошевелиться. Он просто лежал и ждал. Каждый день, каждый час. Когда пришла ночь, он думал, что уже утро. Когда наступало утро, казалось, что прошло всего несколько минут. Он терял время, терял ориентацию. Он начинал засыпать и просыпаться в слезах. Ему снилась мама. Ему снились игрушки. И он шептал: «Мама, я тут». Но никто не слышал. Пока на 4-й день один из спасателей, проходя рядом с разрушенной комнатой, не услышал легкое царапание. Оно было почти незаметным, словно коготь по металлу. Он подумал, что это крыса. Но через несколько минут снова и снова. Тогда они остановились, установили тишину. И тогда, среди скрежета техники и шума, раздался глухой, тихий, еле различимый стук. Стук, который, казалось, бил прямо в грудь. 3 удара. Пауза. 3 удара. Пауза. Артем стучал. Он не звал. Он не кричал. Он стучал пальцами по трубе. 7 лет и такая выдержка. Такая воля. Когда его наконец нашли, спасатели замерли. Под грудой камней и щебня живой ребенок. Он был в сознании. Он моргнул. Его глаза были полны страха и удивления. Но он был жив. 8 лет. 7 дней. Он выдержал. Он не сдался. Когда его вытаскивали, он не плакал. Он смотрел, как будто не верил, как будто не понимал, что это не сон. Он шевелил губами. Без звука. Потом, когда его положили на носилки и несли к машине скорой, он тихо прошептал: «Вы меня нашли». Это были его первые слова. После 7 дней молчания его доставили в больницу. Диагноз: обезвоживание, множественные ушибы, слабая компрессия грудной клетки. Ничего критичного. Его тело выстояло. Его разум тоже. Врачи говорили, что он не просто выжил, он боролся. Он сохранял дыхание, контролировал движение, экономил энергию. 8 лет. Сегодня Артем идет на поправку. Он уже может сидеть. Он улыбается. Он обнимает маму и не отпускает. А мама не может поверить. Говорит, что все это было как страшный сон. Она не могла спать, не могла есть. Сидела возле ограждения и читала ему сказки вслух, просто в пустоту. А он слышал. Через бетон, через пыль, через весь ужас. Он слышал. И именно это держало его. Когда он очнулся в больнице, и мама сидела рядом, он сказал: «Я слышал тебя.
Я не спал. Я ждал. И она заплакала. И даже врачи не сдержали слез. Потому что в этот момент стало понятно, голос матери может спасти жизнь. Сегодня история Артема облетела весь мир. Его фотографии на первых полосах газет. Люди из разных стран присылают письма, куклы, игрушки, денежную помощь. Некоторые хотят усыновить его. Но у него есть семья, есть мама. И теперь есть новая жизнь. Его восстановление идет медленно, но уверенно. С ним работают психологи. Он боится темноты, не любит закрытые помещения. Иногда он просыпается ночью в панике. Но каждый раз, когда он чувствует руку мамы, он успокаивается. Он начинает заново, с чистого листа. Он снова учится смеяться, бегать, играть. И все это благодаря тому, что однажды он не сдался. Его история – это не просто история выживания. Это история силы, надежды, маленького человека, который стал больше страха, сильнее боли. Чудеса случаются, но иногда чудо – это просто ребенок, который продолжает дышать, когда дышать уже не может никто. Сегодня мы рассказываем эту историю, чтобы напомнить каждому: не сдавайтесь. Никогда. Даже если все рушится. Даже если темно. Даже если вы одни. Потому что пока вы живы, шанс есть. Потому что где-то, даже сквозь стены, кто-то может услышать ваш голос. Как Артем услышал голос мамы. А она услышала его сердце. Он жив. И это только начало. Дорогие зрители, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч!